Песня российского чиновника. Произошел в моей жизни быстрый карьерный рост. Я занимаю в России очень высокий пост. Мимо меня протекает денег огромный поток. И иногда я себе позволяю из потока сделать глоток. Есть у меня самолеты, яхты и острова. И в жизни одна забота — родину распродавать. Навек обеспечены дети, пристроена вся родня. Но есть один человек на свете, который пугает меня. Когда в стране наступает очередной трындец, таких, как я, вызывает он в свой мрачный дворец. И крепко сжав ягодицы, мы слушаем строгую речь и ждем напряженно, кого покарает сегодня Дамоклов меч. Путин страшный, очень страшный, я его боюсь. Я почти привык, но каждый раз в штаны мочусь. Я вагонами ворую, как пчела тружусь. И при этом все сильнее Путина боюсь. Стараюсь на совещаниях сидеть я с таким лицом, как будто все эти годы был в церкви святым отцом. Мой взгляд выражает смирение, я словно в раю херувим. И правой рукой прикрываю на левой часы Вашерон Константин. Когда на глаза случайно я попадаюсь ему, мне кажется, что детишек я больше не обниму. Не буду бежать по пляжу за стайкой игривых путан. Не выстрелю в глаз бармену за плохо помытый стакан. Не буду пытать служанку охотиться на тигрят. Согласитесь, что жалко вдруг это все потерять. Обидно на празднике жизни остаться вот так не удел. Неужто у нас в правовом государстве возможен такой беспредел? Путин страшный, очень страшный, я его боюсь. Мой пентхаус трехэтажный заселилась грусть. Я на яхте кокаином вывел слово «Русь». Но берусь, вдохнув всей грудью, Путина боюсь. В испуганном состоянии живу я уже много лет. Я жду каждый день наказания, а наказания все нет. Я жду его в Куршевеле и на Мальдивах жду. Я жду его в Средиземном море, с яхты справляя нужду. Охваченный диким страхом, я весь погряз в грабеже. Краду я с таким размахом, что даже стыдно уже. Вот раньше я крал осторожно, а сейчас обнаглел совсем. И не заметить уже невозможно моих двухходовых схем. В стране объявлена вроде борьба с такими, как я. Но я еще на свободе, и здесь же мои друзья. Где логика, я не вижу, над этой загадкой бьюсь. Ведь я же так всю Россию спижу, пока я его боюсь. Очень страшный, очень страшный. Очень страшный, очень страшный. Путин страшный, Путин страшный. Ну, короче, так как-то.